не зная, что страшнее найти или не найти ответ. Судьбы, испив своей игру и перемены, но всяк родившийся под небом человек извечно обречен спросить глухие стены. Зачем звезда так ярко светит надо мной? А мы без устали меняем, спорим, ценим, куда ведут пути извилистой рекой, кто заковал врата познания в цепи. Не всем удастся выйти на луга, не все так счастливы, чтобы провидца встретить, но если сможешь ты, то вспомни бедняка, что меж оглохших стен, как сирый пепел. Его не смог увлечь обратный зов, когда он в мир сходил, ни зов касаясь. Добрее будь к нему, не предавай основ. Так возродишь огонь в огне, спасаясь.